чемпионата свел в 24-м туре в Полтаве и Запорожье претендентов на Еврокубки. И матчи Ворска с металлистом и металлурга с Днепром походили друг на друга, как близнецы братья. Ворска еще не так давно претендовавшая даже на место в Лиге чемпионов, после четырех поражений подряд значительно осложнила себе попадание даже в Лигу Европы. И что особенно обидно, в трех последних поединках полтавчан хоронили на последних минутах я уже устал, уже три раза подряд по последние, последние минуты проеду, меня всем поддерживаешь, поддерживаешь, что для этого сделать, не знаю. Мы уже и в церковь ходили, и автобусы номер поменяли, и уже иконы повесили. Говорят, что может это нам поможет. Оказывается, что и это не помогло. Начали хозяева активно, но и только. До реальных угроз воротам Бажаня дело не доходило. Гости, которые начали поединок в составе ослабленным отсутствием Папы Буедовича и Эдмера, уповали на гений Кавели. Пару раз за первый тайм бразилец заставил поволноваться Долганского и зрителей на трибуне. Но и здесь о стопроцентности моментов речи не идет. После перерыва те же художники писали те же картины. Полтовчане начали с выпада Ахмеда Янузи, но Бажан хоть и с трудом, но угрожу своих ворот отвел. Чуть позже упустили свои возможности Кулаков и Цури. Металлист выжидал. Маркевич очень тонко почувствовал, что Пиловский начал угасать и выпустил на поле своих козырных джокеров – Эдмара и Дельвича. Переменное чутье тренера металлиста подтвердилось на 89-й минуте. Эдмар своим ударом создал полную неразбериху в штрафную воску, чем воспользовался Дэвич и заработал для гостей три очка. Теперь у Воску появилась серьезная мотивация на полуфинал Кубка Украины, в котором в среду им предстоит новая встреча с металлистом, но уже в Харькове. Так, стало, что мы две игры подряд будем играть, одну уже ведь что через три дня снова, и финал Кубка Украины, конечно,